Вторая часть быстрого ремонта на балконе. Вот так вот выглядит пол на балконе до. Тут доска, на которой сидим, и тут режем. Но уже выглядит очень и очень даже крутецко, просто офигенно. Чтобы вы понимали, это действительно потная катка. Но выглядит это все вот так вот. И такой колхоз у нас получился. Надеюсь, будет выглядеть лучше. 4 миллиметров. Все поняла? Не стирать клей до сваривания поверхности. Мама уже сваривает линолеум. Мы достелили линолеум. И такого крутого результата я точно не ожидал. Вы просто посмотрите на этот обалденнейший результат. Просто вау.